Безумство судей. Что страшнее того? Судейской тоги высятся надменно, в бесчестье ваше бьются головой, а факты лживые, лукавство и подмену. Бессовестность у судей – главная черта, бесстрашие суда от Бога Иеговы. Нет Богу свечки, есть черту кочерга, в карман все деньги загрести готовы. Умеют лжесвидетелей найти, умеют истину скрутить, в подвал затарить. Им совестью кривить, кто может запретить и устрашить небесной страшной карой? Как притча во языцах, судей взятки, решение дела от суммы в кошельке. Преступников есть много разных всяких, но судьи подлые у черта на крюке. Приговоренные создателем самим разбойничают своры уже тысячелетия. Фундамент государства от них без счета мин, плодят врагов ему великолепно. Лишь по молитвам многих иногда язык судьи коснется платья правды. Тогда его свои же и съедят, терпеть живого им, чего же ради. Услышит ли нас грозный Саваоф, явится ли с войском на подмогу, чтоб псы лизали жадно судьи кровь, и вспомнили тогда они о Боге. Страна во тьме, и слеп руководитель, когда не судит судей крохоборов, от безысходности желают им погибель. Давид и Даниил, развейте волчью свору. Чернеет туча судей по стране, стервятники безмозглые расклевывают правду. Не устают на них пророки все греметь, беда от хищников, когда сожгли ограду. 23 декабря 2005 года.